сердце. Если ты где-то отошел от Бога или ты чувствуешь, что ты мог бы где-то быть поближе к Нему, но из-за каких-то своих вещей, своих каких-то привычек, своих каких-то таких непонятных там особенностей ты держишься на расстоянии от Создателя, приближайся к Нему и пусть это будет криком твоего сердца. Если такое возможно, закройте глаза просто и музыкальная композиция, это будет просто резкий, пронзительный такой звук. Закройте глаза и просто послушайте. Сейчас давайте помолимся за мир в Украине. Дорогой Господь и Бог наш, Отец милосердия, Всевышний наш Создатель, молимся к Тебе за мир в Украине и благословляем народ Украины Твоим святым именем. И пусть в эти дни, Господь, не только еврейский народ, но и вся Украина, просто все народы, которые есть на этом, в этом государстве, на этой территории. Пусть ищут твоего лица, пусть приближаются к тебе и пусть ищут.